Добрий день, мене звати Андрій Нечай. Мене по Майдану всі хлопці знають як поеда Майдану, який написав знамениту Небесну Сотню і так далі. Я хочу прочитати вірш якраз до цієї події, тому слухайте. Мені пам'ять спать ночами не дають, хоча пройшов домов Майдана кашель. А сердце злоба керосином жжет от понимания, страну сжирает шашель. Грели шины, падали друзья, мальчишки юные и зрелые мужчины. Майдан стоял и выстоял и дал нам шанс на завтра новой Украины. Но где-то все мы дали слабину и что-то, братья, не предусмотрели. Мы снова власть доверили дерьму, а тараканы влезли через щели. И снова все вернулось на круги, и снова грабят родину бандиты. Нам объявили новую войну, крем, кремлевские пши, там внутренние гныды. И наш удел закончить то, зачем мы на Майдане, братья, умирали. Смести систему мерзости и лжи, чтобы вчера мы снова не попали. 19 лютого все, браты, на Майдан. Зметемо цю систему мерзоти і брехні, яка мучить український народ. Ми здатні, ми сильні, ми непереможні. Слава Україні!